И всем привет, друзья! С вами на канале Боровский Павел, да попожать на новое видео. Как уже говорили, это уже костер в позднем вечере. Ставьте лайки, подписывайтесь, пишите в комментариях, но мы начали. Сейчас побегу. Вон колонку. А вот он. Здорово. У меня эффектное появление. Кость, давай. Бери 100. Не в поисках счастья. Бери 100. Это не счастье. Ребят, бери 100. Это не счастье, но для нас это такое счастье. Смотрите, ребят. Нашему костру надо уже большие мальчики. Да, большие мальчики. Берем вот такие вот палочки. Вот это какой дым. Ух ты, какой дым! Видите, у нас огонь синий. У нас огонь синий. Огонь синий. У нас огонь синий. Что с костром? Алло. Подкидывай. Да, я сильнее, Ребят, смотрите. Сколько штук части? 3. Как обычно, это 3. Ребят, а может так клево? Ребят, смотрите. Подождите. Смотрите, ребята. Значит, хорошо вынюхали. Смотрите, ребята, как я обычно прыгаю. Да. Дай палку, Кость. Вон они все лежат. Убери любую. Не хочу эту. Как обычно моя. Смотрите. Что будет, если... Смотрите. Мы тут сожгли 4 слизня. 4 слизня Я сжег 4 сожгли. Он Ивер. Знаете почему? Он убил маму и ребенка. Убил маму и ребенка? Ну, слизень. Да. Братец мои троюродные. Почему троюродный? Двоюродный. Что двоюродный? Троюродный, да. А может это... А в небе будет получаться звезды. Вот. Хотели показать. Ух ты. Что это вообще такое за чудо? Искр. Давай. Искр. Тогда 8 миллиардов искр, это каждый искает один человек. Смотрите, как красиво. Полночки. Ух ты, как красиво. Ой, давай, они скачут по небу. Скачет по небу. Давай. Кость, что ты сделал? Давай, все, убираем. 8 миллиардов. Смотрите, там бабушка. Вижу бабушку. Ребят, смотрите. Я на велике сейчас... Смотрите, я сейчас к вам на велике подъеду. Смотрите, я сейчас дойду до дома и назад. Смотрите. Поехали! Брум-брум. Паузу ставлю. Окей. Да? Ребята, я еду к вам. Уже заканчивать? Можно заканчивать. Ребят, смотрите. Вижу. Дрифт по траве. Ух ты, дринь по... Дрифт. Вот. Дринь. Дрифт. Все. Часть первая подходит к концу. Ну что, понравилась уже часть первая. С вами я уже прощаюсь. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Подписывайтесь, пишите в комментариях. С вами я уже Павел Боровский. И всем пока, ребята! И всем привет, друзья! С вами на канале Боровский Павел. Да попожать на новое видео. Это уже часть вторая. Ставьте лайки, подписывайтесь, пишите в комментариях. Но мы начали. Rебята, у нас уже чуть-чуть не загорелся настоящий пожар. Чуть не загорелось. Опять! Ну пофиг. Ну кому? А то у нас будет платить. Откинь ее. Выкинь в воду. Все, молодец. Это наше для затушения. Я обычно перед затушением создаю свой газ и тушу. Я у нас главный пожарный. Пожарный ты. Неси! Я кое-что рискованное, пацаны, сделаю. Подвину. С ума сошел? Подвину. Ну хорошо. Давай, сойди-ка в огонь. Иди, собирай, иди. Ребят, я побежал.
вот так. Смотрите. Ой, а что это тут за точка? Где? Потухло. Смотрите, это вот эти искорки, смотрите. Я вот сейчас сделаю их для вас. И смотрите, они сейчас куда угодно полетят. Да, угодно. Вот они. Раз. А я попью минералки. Короче, вот такой у нас огонь. Я вам еще раз напомню, лучше посмотрите заново. Посмотрите это заново. Ну, заново я имел в виду, когда мы с Костей развели свой огонь. Потому что это очень интересно. Я вам расскажу с Костей историю. А где Костя вообще? Костя там набирает этих листьев. Сейчас посмотрим. А вот он где. Ты идешь? Ух ты, ничего себе. Ух ты, дай. Идем. Все, листья. Создаем едкий дым. Все, начался, Давид, отходи от этого. Или вот закрывай нос. Отойди. Да Ой, иди. велосипед. Это не это велосипед. Настя. Костя, палка. Быстро! Пацаны, мы, может, будем самыми молодыми ютуберами, Да, которые достигают 10 тысяч подписчиков. да. А 10 тысяч это уже до. Вот раньше 10 тысяч это уже как бы, ну, типа, все, серебряная кнопка. Нет. Нет? Серебряная за 10 тысяч. Ну, раньше была, по-моему. Нет, с самого начала она за 10. Ой, точнее, не за 10, а за 100 тысяч. Кость. Давайте. Кто спотел уже? Костя. Че? Иди сам за досками. Через плечо. Иди за досками. Я имел в виду проветку. Ребят, пойдемте за мной. А все? Пойдемте выберем самые свежие и нормальные доски. Ой, блин. Ой, ты еще порнул. Это неприятно. Я пукнул. Костя, это как бы может упасть подписчики. Зачем ты пил? Наоборот, будешь читать смешные комментарии. Комментарии? Ты идешь? Пацаны, а я возьму маленькие палочки. Ну иди. Вот. Возьму маленькие палочки. Или может что-то валяться. О, фольга, пойдемте кинем. Пойдем. Смотрите, сейчас она быстро склеится. Чего? О, смотрите. Вот он. Смотрите, как сейчас. Сейчас будем. 5 минут. Уже 5 минут? Скажи-ка. Да. Ну что, часть вторая подходит к концу. Ну что, уже часть вторая подходит к концу. Что, уже понравилась уже часть вторая? С вами я уже прощаюсь. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, подписывайтесь, пишите в комментариях уже. С вами я уже, Павел Боровский. Всем пока, ребята! И всем привет, друзья! С вами на канале Боровский Павел. Добро пожаловать в новое видео. Это уже третья часть. Ставьте лайки, подписывайтесь, пишите в комментариях. Но мы начали. Всем привет! Дай мне разломать. Прикиньте, Павел Боровский начал с нуля благодаря Косте. Да. Да. Я этот канал продвинул. А Ой. я потом зашел к вам на канал. Ой, все темно. Темнеет уже. Пацаны, мы, может, самыми молодыми будем блогерами, которыми заполучим серебряную. Ребят, у нас была одна проблема во время вот этой вот всех этих съемок. Это блокировка канала. А почему это блокировка? 100 подписчиков, когда Паша было примерно 90 подписчиков, Паша канал просто заблокировал сам YouTube.
из-за ничего. Потому что Нет, из-за того, что не было подтверждения, то, что Паша 13 лет. потом папа подтвердил, и все уже нормально стало. Да, и теперь у нас 2500 подписчиков. Подписчиков. Прикиньте, он снимает про свою жизнь просто. Не то, что он понтуется типа деньгами вот так. Не У нас вообще денег нету, мы даже не зарабатываем. Ребята, покажи. Мы даже не зарабатываем с видео. Мы Это делаем уже просто финал, для третья удовольствия. часть. Мanda, Маша мне. Мы это делаем просто ради удовольствия, ребята. Мы снимаем просто потому, что нам нравится, не ради денег. Но нам тоже хочется как бы зарабатывать, чтобы у нас было клевое и Клёво. классное оборудование. Оборудование классное. Я хочу купить клевую камеру для Паши. Понимаете? Квартиру на 2,5 ляма. Понимаете, все понтуются вот такими, типа, телефончиками, типа, машины, квадриками, чем что угодно. А люди, которые, вот, ну, типа, влюбляются, там, ну, некоторые очень много ставят лайков. Да. А Паша, я и Костя снимаем просто видео. Потому что вы нам, ну, как родные. Вот вы подписались на Пашин канал, вы молодцы. Мы вот Вы нам даете энергию, чтобы это все снимать. Да. Мы специально, чтобы это все снимать, упрашиваем наших родителей. И отключать родительский контроль. Да, Костя? я добиваюсь этого. А где 1 это? сентября. Эта штучка. Да. А, вот. И понимаете, мы вот Паша ездил куда ну, угодно, почти. Куда угодно. Ну, В Турцию, в Он не Россию. ездил тут. А? Он не ездил. Я ехал в Россию. Он Он был в Москве, в Санкт-Петербурге, в Рязани, во всей Беларуси он был в Грузии. ну, а понимаете, все блогеры И живут. вы скоро увидите мои 2 видео, как я летел до Турции и как я возвращался с Турции. Цы. Да, у меня на планшете есть. Да, на планшете у нее есть. И я потом перекину эти видео маме, а мама перекинет их Паше. И Паша их загрузит на свой канал. Пацаны, короче, мы просто ради вас стараемся, не ради там чего-то, ну, типа, мы вот так не думаем, ура, у нас будут деньги, хорошо, это хорошее продвижение. Мы так не думаем. Ну, эхо было там слышно. Ну да. Что? Короче, вот, мы вот не думаем о деньгах, мы О думаем, деньгах. ну, Ну. Мы- Ну что, заканчивать уже? мы только начали, согласись. Ну, Мы, уже короче, 3 минуты. просто, ну, типа, думаем о вас. Мы думаем, вот там, покажи, Паша. Вот. Вон там на том гараже, вон на бревнах там, мы сидели, обсуждали, как можно снять интересное видео. Да. Ну, ребята, можно одну интересную информацию? Я, на самом деле, Паша вам все это время врал. На самом деле, владелец этого канала, Костя. знаете почему? Ты начал этот канал, но дал Паше. Да, я передал этот канал на 100% Пашиным рукам. Потому что Придумывал ему каждое видео. Я придумывал ему всю. Я придумывал каждый контент. Тот который там. Я Паше помог продвинуться. Я ему помог собраться с силами и заснять свои первых 3 видео. Я все это помог сделать. Ну, И вот чего мы добились. дальше. Нет. уже все. 2500 подписчиков. Подписчиков. Пацаны, можно заканчивать? Покажи на меня, Паш. Давай. Понимаете, вот вы сейчас смотрите, лежите, ну, идете, в наушниках, где угодно. Ну, сказали заканчивать. Вы все равно подписывайтесь, любите нас смотреть. Да, А мы для любите. вас это стараемся. Да, стараемся. Мы вас любим. Мы вас любим. Ребята, Пока. еще одно. Еще одна. У нас там Паша, еще есть одна плохая новость. Какая? Паша вообще на ваши комментарии не реагирует. Паша, Папа. Идем. заснимил. Я снимаю. Да. Мы снимаем. Я читаю все ваши комментарии. Да, читаем комментарии. Все, можешь заканчивать. Все. Третья часть подходит к концу. Ну что, третья часть уже понравилась уже.
Ну и с вами я уже прощаюсь. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, подписывайтесь. Не забудьте писать в комментариях все части. С вами я уже Павел Боровский. Всем пока, ребята!